Класика завжди у моді. І я не змогла пропустити фестиваль ретро-автомобілів у Одесі. Саме тому я вирушаю на пошуки незвичної особливої машини. Захід в Одесі в цьому сезоні відбувається в перше місце зустрічі Морвокзал. Ми з командою подолали 120 кілометрів шляху, аби доторкнутися до історії цих шикарних авто. Приблизительное количество автомобилей около 30 мотоциклов больше 50 и здесь представлены автомобили от советской классики до японского автопрома есть старейнейшие мерседесы Э ну, в общем, все, в принципе, автомобили, которые возможны, мы собрали здесь. То есть это Япония, это Германия, где-то был английский автомобиль, да, который ⁇ да. Мы хотели показать, что сюда обязательно можно приводить детей. Это не просто закрытое мероприятие только для автолюбителей или мотоциклистов и байкеров. Это мероприятие, которое может объединять всех, вот мало до великого. Выбор чумалый, там они пригляделись сперва за все яскравые авто. Это копия английского спортивного автомобиля Lotus Seven, который выпускался фирмой Lotus в 62-68 годах. Затем они отказались от этой модели. И ее выкупил благополучно их дилер на то время, фирма Каттерхэм, которая по сегодняшний день выпускает такие машины. Особенность непосредственно этого автомобиля в том, что он самодельный. Здесь нет никаких кит-наборов, которые существуют в мире. Здесь все сделано своими руками, с помощью друзей, товарищей, которые в чем-то помогали. Я его эксплуатирую каждый день. Да ладно. Да. А где вас можно увидеть? Просто прямо да? в городе. Да. То есть это автомобиль не выходного дня. У меня он на каждый день весна, лето, осень. Одна з особливостей цього авто його вага. Спочатку вона не перевищувала і 500 кілограмів. Не дивлячись на те, що з новою модифікацією вага зростала, вона все одно залишилася вкрай низькою, що дозволяло мати цьому авто велику потужність. Німецька класика завжди в моді. Мерседес гідний представник. На фестивалі були заявлені авто, яким вже більше 80 років. Нам вона попала в му году. Її купив ті у своєї товариша. который занимался тоже реставрацией автомобиля и сейчас занимается. Uh -huh. То есть, и машина находится вот у нас уже с 80-х годов. А в чем ее особенность? Что, возможно, меняли в ней? На ходу ли она сейчас? Что... Машина на ходу, да. Кузов полностью в оригинале. Это деревянный кокпит, обшитый железом, сбитый медными гвоздями, как собирали все в то время. А насколько ну... дорого сейчас задержать такой экспонат? Если честно, то очень дорого, конечно. В нынешнее время, с нынешней экономикой, дороговато, конечно. То есть она еще немножко и прожорлива. Это любимое авто, это... Сімійне реліквія, грубо так сказати, то тобто, не продається, вона остається у нас сім'ї. Кожна машина це окремий світ. Нові авто несуть з собою зміни та удосконалення. А старі це окрема сторінка історії, які можуть передати в майбутнє тільки справжні поціновувачі прекрасного. Шукала улюблену БМВ та так і не знайшла, але все ще більше схиляюся до німецької класики. А щодо фестивалю захід дійсно цікавий, адже привернув увагу багатьох автомобілістів. Тож чекаємо продовження. Первым делом нам надо заглушить мотор и поставить автомобиль на передачу. Если это коробка автомат, то в положение паркинг. А следующее надо обездвижить автомобиль, то есть поставить упоры под переднее и заднее колесо. Когда машина уже обездвижена, следующее наше движение это надо поднять автомобиль и снять поврежденное колесо. Полностью поднимать сначала автомобиль не нужно. Сначала надо отпустить крепежные болты в положении, когда колесо касается земли. Для того, чтобы это сделать, можно было просто, при том, что болты затянуты очень сильно, есть специальный ключ, который удлиняет длину рычага. Благодаря этому мы спокойно открутили колесо. Теперь можно поднимать полностью автомобиль. Теперь мы можем спокойно уже просто вручную снять болты. Желательно последним снимать верхний болт, который держит все колесо. Все, вот он, пятый болт. Сначала мы устанавливаем верхние. Верхний болт. Трудность, с которой может столкнуться водитель при установке колеса, это, конечно, выставить уровень для того, чтобы закрепить первый болт. Для этого нам надо просто ногу положить под колесо и немножко себе помочь. Потом по диагонали мы закрепляем следующий болт, то есть нижний. Когда колесо на месте, вот, его можно чуть-чуть поджать и докрутить болты уже до практически самого конца резьбы. Опять же, с помощью нашего хорошего ключа телескопического, который позволяет нам увеличить длину ручки. Пока она нам, конечно, длинная не надо, но немножко поджать. Опять же, по технологии крест-накрест. Колесо начинает проворачиваться. Это показатель уже того, что нам... Можно опускать автомобиль, чтобы колесо соприкасалось уже с землей. Еще раз подведем итоги, что мы делали. Первое это надо остановиться, заглушить мотор и э, установить автомобиль на первую передачу или на паркинг, если это у вас автоматическая коробка передач. Следующее нужно а, обездвижить автомобиль, установить упоры впереди автомобиля и сзади автомобиля. Вот. А, следующий вариант это мы выбираем посадочное место. Установочное место, где будем устанавливать домкрат. Вот. Поднимаем автомобиль. Но перед тем как поднимать, нужно ослабить болты. После того, как мы ослабили болты, мы поднимаем автомобиль, снимаем колесо которая пробита. Достаем запаску, устанавливаем ее на место. Опять же, начинаем зажимать с верхнего болта и по системе крест-накрест зажимаем все пять болтов. Чувствительно, не надо сильно. После того, как мы их зажали, опускаем машину на землю. Когда колесо соприкасается уже с землей, мы зажимаем вручную чувствительно болты. Не попадайте в форс-мажорные ситуации и хороших дорог. Ше знайомство, як багато вражень лише від згадки, виникає практично у кожної людини. І як не дивно, саме такі відчуття простежуються і під час знайомства з автомобілем. У нашій рубриці до вашої уваги знайомства з нестандартними автівками, які можна зустріти на дорогах півдня України. А почнемо ми з Mitsubishi GTO. автомобіль спортивного класу GT, який випускався з 1991 року по 2001 рік. Рассказывай, как давно ты вообще увлекаешься машинами? Ну, увлекаюсь очень давно. Uh -huh. Наверное, как только получил права. Это примерно 18 лет назад. Uh -huh. Вот, Но ну, с противными машинами увлекаюсь лет 6. Как давно приобрел именно этот автомобиль? Этот автомобиль я приобрел 5 лет назад. Uh -huh. Я очень долго искал такую машину, объездив. Переискав во всей Украине, нашел в городе Одесса в хорошем состоянии, и это меня привлекло, поэтому я его и приобрел угу. себе. В чем отличие между его первоначальным видом и то, что уже есть на сегодня? Практически я его не тюнинговал, угу. то есть он остался в стоке целиком и полностью. Но в дальнейшем, конечно, в перспективе будет и доработка двигателя, доработка ходовой. Ну а также внешний стайлинг. В Чем особенность этой машины? Я, насколько понимаю, ты ездишь по городу на ней каждый день. То есть это не какая-то там гоночная машина определенно для каких-то соревнований, да? Да, она удобная как в повседневном использовании, угу. так и для треков, для выездов, для пикников. Поскольку машина имеет полный привод, на ней можно прекрасно выезжать и в лес, и на речку, и на море. И она достаточно комфортабельна, она не жесткий автомобиль. То есть на ней очень приятно путешествовать. Собственно, почему я обратила внимание именно на эту машину? Она красиво ухожена. Как минимум у нас их, насколько я знаю, единицы в городе, да? Да, этих автомобилей очень мало. Было ранее больше, но так получилось, что осталось всего около четырех машин вместе вот с моим экземпляром. Угу. Я заметила ее вот крайний раз на автомотошоу "Жажда скорости". Ты был? Ты был э, в роли гонщика или в роли зрителя? Ну, я не был гонщиком там, я на ней не ездил. Я был вместе с автомобильным э, клубом «Смотра, Смотра Николаев и принимали участие в фестивале. Также... Они были официальным партнером, да? Да, также помогали организовывать этот угу. фестиваль. Летний сезон только начался, впереди много гонок соревнований будешь ли ты принимать участие в них? Да, конечно. И в драге буду участвовать, угу. и в дрифте. Но это немножко позже, поскольку лето только началось. Машина подготавливается к этому всему. Но хотелось бы больше проводить времени, поскольку времени сейчас очень мало, но стараюсь уделить ей максимально внимание. В дальнейшем, думаю, будет гораздо больше времени. Непривычно хочется взяться за руль. Юра, расскажи, какие особенности управления праворульной машины с правосторонним движением по нашему городу? Абсолютно так же, как и с левой стороны, и с правой. Разницы в вождении в городе нет никакой абсолютно. Преимущество заключается в том, что можно спокойно остановиться, открыть дверь, выйти куда нужно, и транспортное средство, которое едет сзади, оно тебе не помешает. Я думаю, ты знаешь правильный ответ, как владелец данной марки. Многие автолюбители спорят, как правильно говорится, Mitsubishi или Mitsubishi. Правильно Mitsubishi. Mitsubishi это у нас уже сокращенная версия. Да? Для нас удобная. Правильно Mitsubishi? Как раз таки, знаю, что наоборот, правильно Митсубиси, потому что в японском в Японии не говорят "Ши", там есть э, звук "Си". Все марки автомобилей Митсубиси называют в Японцы mm -hmm. еще более в сокращенной версии. Mm -hmm. Ну, но у нас привыкли говорить Митсубиси еще с очень давних времен. Сталкивался с этим вопросом, пока я не встретил настоящего японца, который приехал с Японии. І так вийшло, що я смог задати йому один питання через переводчика, і вони про... як правильно. Багато людей, що мандрують на автомобілі, не завжди можуть знайти собі місце, де можна переночувати. У нашого героя машина в кузові купе. Якщо б у мене був такий автомобіль, чи змогла би я з комфортом тут переночувати? Зараз і дізнаємось. Друзі, зовсім незручно. У мене тут щось давить по голові. Ноги в мене не вміщаються трохи, тому заднє місце це явно місце не для відпочинку. Праворульний міцубісі припав мені до душі. Сидячи всередині, авто вражає своєю потужністю, а зовні чіпляє погляди перехожих. Машина завжди була на високому рівні. Експерти говорять, що Октавія тепер стала ще ближче до преміум класу, але при цьому машина не подорожчала. Шкода Октавія, автомобіль це класу, що виробляється концерном Фольксваген з 1996 року. Але модель з такою назвою чеської компанії випускалась набагато раніше, а саме з 1959 по 1971 роки. На той час автомобіль був простим, але доступним. Потужність найсильнішого двигуна складала всього 55 кінських сил. Зовнішній вигляд Октавії кардинально змінився. Діодні ходові вогні, нова розшітка радіатора, нові бампера роблять авто більш суворим. Щодо інтер'єру в «Октавії» зручні бокові сидіння з регулюванням, м'який пластик, вставки під алюміній. На кермі є кнопки управління бортовим комп'ютером, аби водій не відволікався від дороги. Простір в салоні продуманий до дрібниць. Тут є глибокі кармашки, ніша у підлокотника. Також варто відзначити спеціальний відділ для телефону. Зручний підстаканник з фіксацією, аби водій, не відволікаючись від дороги, зміг спокійно відкрити пляшку однією рукою. А у бардачку є функція охолодження, особливо влітку. Ця функція дуже актуальна. Також тут є роз'єми під cd диски та карти пам'яті. Вы тільки погляньте на цю кількість сіток і гачків. Це означає, що навіть при швидкій їзді у вас нічого гриміти не буде. побудована на унікальній платформі Volkswagen MQB. На її основі зібрані останній Golf, Seat Leon та Audi 3. Особливість даної платформи полягає в тому, що вона дозволяє знизити масу автомобіля. Так шкода Octavia завдяки новітній платформі стала легшою на 100 кілограмів. У порівнянні з попереднім поколінням нова Октавія стала довша та ширше. Виросла і колісна база авто. Перевіряючи динаміку автомобіля на спеціальній ділянці, бачимо, що Октавія тримається на дорозі впевнено та стабільно. Широкий комплекс електронних систем не дозволяє машині піти в занос. Шкода Октавія третього покоління у комплектації Елеганс гідний та надійний вибір. Слоган компанії говорить сам за себе. Просто геніально. За цією геніальністю стоїть і комфорт, і практичність, і справжній драйв.